У нас є варіації, коли є людина в Україні, яка має умовно там готівку, це долар або євро. І є запит перевести кошти там на рахунок європейського банку, Ви доводите ту криптовалюту. Далі в залежності від об'єму ми можемо поміняти вам і 50 євро, так і 50 тисяч, так і 5 мільйонів. А що стосується купівлі криптовалюти, ну ми всі розуміємо, що ці операції дуже рідко коли документально можна якимось чином підтвердити. С точки зрения наших услуг, открытие счета физического лица либо юридического лица, оно бесплатное. Вносить готівку в рахунку в тому самому польському, там, не знаю, німецькому банку, а в нього відмовляється брати. Якщо ми подумаємо про те, як как би бы нам представити Бенксі, Бенксі – це якщо б Револют і Бінанс би поженились і були б бы на одній платформі. Вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про можливість обміну криптовалюти на долар – по євро із зарахуванням коштів на рахунок в ЄС. Ну, ми говоримо про європейський банк. Насправді не просто рахунок, а дебітну картку, з допомогою якої можна проводити платіжні операції. Відразу невеликий дисклеймер: наше відео не є рекламним, а швидше носить ознайомчий характер з метою дослідити переваги, недоліки та, зрештою, ризики платіжних сервісів, які працюють за кордоном. Отже, наш сьогоднішній гість це СЕО платіжного сервісу Бенксі Олексій Гуц. Олексій, вітаю вас! Вадим, приветствую. Спасибо, что пригласили. Расскажите, будь пожалуйста, коротко, что такое Бэнкси и чем он может быть полезным украинцам в Украине или за кордоном? Вадим, спасибо за вопрос. Бэнкси – это банковская платформа с криптовалютой. Если мы подумаем о том, как бы нам представить Бэнкси, Бэнкси – это если бы валюты Бинанс бы поженились и были бы на одной платформе, предоставляли услуги, Бэнкси именно… Это и предоставляет. У нас платежная лицензия, у нас криптовалютная лицензия, мы даем возможность сделать локальные международные платежи. Мы являемся принципиальным участником мастер-карда, то есть мы можем выдать дебетовую карту, обслуживаем как физических, так и юридических лиц. Кроме платежей, у нас есть возможность работать с криптовалютами да? то есть, это криптоплатежи, обмен крипта на крипто но что самое популярное в сегменте. Крипта який ми представляємо, це можливість справи криптовалютою в пользу євро, фунта або долара? Ну, чи покупка криптовалюти за тот же євро, фунт або долар? Згадали про ліцензії, і от в контексті якраз ліцензії цікавить питання: от яка ваша перевага, якщо ми співставляємо вас із традиційними банками? Зрозуміло, що ви не банк, так там можливо трохи простіші е процеси, їх там менше. Як це насправді виглядає? конечно, давайте я расскажу. У нас наша основная лицензия – это Electronic Money Institution. Это институт электронных денег. Мы предоставляем возможность открывать счета, делать платежи, заказывать дебетовую карту, как я и сказал ранее. Но мы не даем кредиты, мы не предоставляем депозитные счета. То есть мы не можем кредитовать наших клиентов, не можем давать им процент на остатки по счету но даем полноценную возможность делать платежи. То есть у нас, если по-другому на это посмотреть, то это ограниченная банковская лицензия. Да? То есть если банк может предоставлять достаточно широкий спектр услуг, не всегда связанных с платежами, в нашем случае мы сфокусированы на платежах в разных ипостасях. Да? То есть это может быть как SWIFT-платеж, так SEPA-платеж, локальный по Британии Faster Payments. Это могут быть P2P-платежи с карты на карту через мастер карты это могут быть платежи эквайринговые. В этом отличие именно по участию платежей нас от банка, ну и, соответственно, криптофункционал классический банк не предоставляет. У нас для этого отдельная лицензия в Польше. Мы готовимся к получению так называемой микролицензии, да, то есть это новая регуляция, которая достаточно давно рынок о ней говорит, но вот сейчас каждая юрисдикция европейская создает какие-то свои требования к тому, чтобы переквалифицировать стандартную локальную криптолицензию на общую европейскую. И мы даем возможность полноценно работать с криптовалютой и понимаем, как это делать с точки зрения преимуществ, но рынок очень большой, очень много разных игроков. По моему мнению, самое главное преимущество, что мы можем дать клиенту, это открытость и гибкость в коммуникации. К каждому клиенту мы относимся персонально, с каждым клиентом мы ведем коммуникацию. К клиентам предоставлен всегда личный менеджер, который всегда на связи. Если есть какие-то вопросы по платежу, даже если еще платеж не исполнен, а хочется согласовать какой-то пакет документов или проверить то, что те документы, которые по платежу есть, они правильные, то наш менеджер может подсказать, помочь, посмотреть. Комплайнс-команда всегда открыта к этому. Спробую узагальнити, тобто у нас є варіації, коли є людина в Україні, яка має умовно там готівку це долар або євро, і є запит перевести кошти там на рахунок Європейського банку через купівлю там криптовалюти. Ми говоримо в першу чергу, USDC, можна таку операцію провести, отримати кошти. в валюте, або на рахунку у вас, як, як рахунку платіжки, або відповідно далі там переказати собі з рахунку платіжки на рахунок в Європейському банку, і там далі повноцінно розпоряджатися цими коштами. Я тут сразу дополню, чтобы было, наверное, больше контекста у наших зрителей. Когда вы открываете счет на платформе банксе вам технически открывается два счета: счет в криптовалютном институте и счет в платежном институте. Для клиента это единый процесс. Вы можете завести криптовалюту, да, то есть вы ее купили, купили вы ее по P2P, купили вы ее на мир, это зависит там, от ваших, от того, как вам это удобно, вы доводите эту криптовалюту. Дальше уже в зависимости от объема мы можем поменять вам как и 50 евро, так и 50 тысяч, так и 5 миллионов. Вы меняете эту криптовалюту на евро, и мы вам зачисляем на ваш платежный счет, открытый у нас. Дальше же вы можете эти деньги перевести на свой собственный счет в любом другом банке. Вы можете оплачивать инвойсы, вы можете оплачивать квартиры, для детей можете оплатить школу, университет и так далее. То есть полноценно пользоваться, как вы пользуетесь Вайзом, Револютом, либо другим классическим банком, наш счет позволяет делать платежи как и между собственными счетами, так и платежами на третьи лица. Дякую. Другий кейс. Ми говоримо про те, що у людини є криптовалюта. Це не обов'язково USDC, Це може, напевно, бути той самий там ефір, не знаю, біткоін. Там ми ж говоримо про те, що можна там по, по ринковим курсам зробити обмін і відповідно вийти в ФІАТ, але ну в євровалюту, в євро, долар, там фунт, але вже в Європейському банку. І третій кейс, мені здається, це теж кейс, який є досить актуальним наразі, коли українець. Переїхав в Європу, перевіз якийсь певний кеш, вносить готівку в рахунку в тому самому польському, там не знаю, німецькому банку, а в нього відмовляється брати. Ну, на жаль, такі випадки мають місце бути. Я так розумію, ви теж такими кейсами працюєте. Іменно непосредственно Бенсі не работає з кешевими операціями, тобто у нас немає інкасації, у нас нет каз, однак є різні партнерські. компании, у которых есть соответствующие лицензии, они могут принять официально кэш, то есть они будут, они проверят полностью, у них есть транзакционный мониторинг, они проверяют source of wealth, source of funds, да, то есть стандартный пакет документов. Вы им передаете кэш, особенно в Польше это распространенная история, достаточно много этих касс. Опять же, что важно подсветить, это все лицензированные кассы, которые имеют право работать с кэшем, и локальный регулятор дает такую возможность чаще они переворачивают это в криптовалюту точно так же, да, то есть и криптовалюту вы уже заводите к нам, и дальше можете распоряжаться как угодно. А у нас, собственно, инкассации, там, собственно, забора денег нет нигде и не планируется. Гадую всім нашим глядачам про лайки, підтримайте канал і контент, який ми створюємо для вас. І ще, якщо повертатись до питання українців, от якщо ми змоделюємо якусь певну ситуацію, людина, припустимо, продала нерухомість в Україні, нехай там буде сума 200 тисяч доларів. І бажає ці кошти перевести на рахунок іспанського банку, припустимо, ну тому що є ціль купити нерухомість собі в Іспанії. Як вона може це зробити? От як цей весь ланцюжок переказу коштів виглядає? Можете трішки більш детально розповісти? Ну посмотрите, здесь все зависит в того, як произошла продажа, то пройшла она в безналичном форматі, в налічному вообще в криптовалюте. здесь основная будет задача, наверное, все-таки выйти в криптовалюту в конечном итоге, потому что это самый удобный, самый гибкий, самый быстрый способ, в принципе, международных переводов на сегодняшний день. То есть у клиента есть деньги в том или ином виде, да, но ну, он переходит в криптовалюту с помощью каких-то бирж, с помощью каких-то касс. То есть здесь это вопрос того, как клиент уже выходит в криптовалюту. Это, наверное, отдельный совершенно можно разговор отдельное видео записать по поводу того, какие способы покупки криптовалюты. Но наша задача, чтобы у клиента оказалась эта криптовалюта. Дальше он открывает у нас счет. Он, когда заводит криптовалюту, стандартно мы делаем так, то, что мы заранее просим пакет документов, мы проверяем то, что клиент продал свою квартиру, то, что это была его квартира, то, что он ее продал, то, что у него есть все документы, все, все чисто, все понятно, делаем переводы, то есть у нас есть полный пакет для того, чтобы пройти транзакционный мониторинг. Клиент зовут криптовалюту, ему делается запрос, у нас уже эти документы есть, поэтому часть запроса уже будет закрыта. Надо понимать то, что криптокошельки все мониторятся, то есть если этот кошелек чем-то запачкан, бывает, да, то, что используется какая-то грязная криптовалюта, непонятно, откуда она взялась, то есть тут надо перед тем, как получать криптовалюту на кошелек, проверять, что она благонадежная, так сказать. После того, как она зашла, если все хорошо, у нас уже есть пакет документов, все отлично. У него 200 тысяч. 200 тысяч мы рекомендуем делать через договор криптоуслуг. То есть мы предоставляем клиенту договор, в котором написаны условия покупки, продажи криптовалюты в пользу евро. Там же написан курс, мы его согласовываем с клиентом в момент сделки, то есть нет такого, то, что мы там согласовали сегодня, поменяли завтра, курс изменился, либо мы ему считаем там, двойной тариф из того, что это пятница после обеда, то есть таких вещей у нас нет. Мы курс используем в зависимости от того, где выгодно, то есть мы используем Binance, Kraken и еще несколько бирж для того, чтобы предоставить курс. Это все в договоре прописано. В течение Такую сумму 200 тысяч она обычно в течение 30 минут обменивается. Мы подписали договор, поменяли, зачислили евро, дальше уже клиент может отправить эти евро на свой, например, испанский банк. Либо же, как в некоторых странах, есть эскроу счет нотариальный, где нужно для покупки недвижимости нужно деньги отправить на нотариус. От нас деньги на нотариуса свободно уходят. Это ваш собственный счет, вы должны понимать, да, то есть это не счет криптобиржи, это не счет какой-то фирмы, то есть здесь нет никаких номинальных лиц, которые были бы в процессе этой сделки. Все, у вас, как только произошел криптообмен, у вас эти евро на вашем счету, у вас есть банковская выписка, у вас есть история транзакции, вы можете это все скачать в свободном доступе. И после этого вы эти деньги отправляете, опять же, через приложение, заводите реквизиты, делаете платеж. Единственное, что, конечно, из-за того, что это большие суммы, мы говорим, то если это не на собственный счет, а на счет нотариуса, нужно будет дать небольшие пояснения о службе поддержки. Служба поддержки задаст вопросы о том, то, что куда этот платеж делается. Если это покупка недвижимости через нотариуса, например, то могут попросить договор, могут попросить какие-то подтверждающие документы. Но опять же, у нас есть личный менеджер, который клиента будет вести на протяжении всей сделки. Дякую, дякую за такий е, обпірний та коментар ваш і, зрештою, розкриття е, цих деталей. А те, що ви дружні до крипти, це зрозуміло. А наскільки ви дружні до українців? Питання в першу чергу: я відразу невеличкий дисклеймер е, нашим глядачам. Ми говоримо в цілому про легальний переказ коштів, ну, тобто про білі гроші, так, де які проходять власне там перевірку і так далі. Але ми розуміємо в яких обставинах ми живемо так, там воєнний стан відповідно, що стосується України, там легалізації доходів. Я маю на увазі, які легально отримані, але документально не підтверджені. Тут є ряд питань, і відповідно, навіть коли ми звертаємося до банків, ми не завжди можемо ці питання там документально закрити і все підтвердити. Ось якщо, припустимо, людини немає задекларованих доходів, але є договір купівлі продажу нерухомості, або візьмемо там договір дарування коштів від близького родича. Чи готові ви працювати з такими клієнтами? Тут два просто ли ми в Україні. Конечно, ми дружелюбний. Я сам дісід. И Украину мы очень любим и поддерживаем, поэтому, конечно же, с Украиной мы работаем, и у нас достаточно большая доля нашей клиентской базы украинцев. Касаемо документов, которые требуются, да, продажа недвижимости подходит, продажа автомобилей, договор дарения тоже может подойти, но это все кейс-бай-кейс. Надо смотреть нюансы, суммы, время, когда было продано либо подарено та или иная сумма. Тут, то есть здесь надо ну, все это изучать, и нет единого ответа, подойдет ли тот или иной документ. Принимаем ли мы документ о продаже недвижимости? Принимаем. Принимаем ли мы документ о продаже автомобиля? Принимаем ли мы там, дивиденды? Тоже принимаем. То есть это все да, дальше уже надо смотреть каждый кейс индивидуально. А вот что касается купивли криптовалюты? Ну, мы все понимаем, что те операции дуже редко, когда документально можно каким-то чином подтвердить. Для вас цей ланцюжок він є важливим, чи якщо умовно там клієнт підтвердив, людина підтвердила доходи і власне, там, перевела вже кошти в крипті, ви вже не запитуєте, як та крипта з'явилася? Ні, ми все одно спросимо, як вона з'явилася. Ну, на сьогоднішній день це p 2 p платежі, де да? тобто mm -hmm. все одно -то договор куплі це p где-то платеж. Где-то эта покупка на бирже может быть, да, то есть тут разные могут быть варианты. Также мы спрашиваем, какие документы есть, то принимаем или не принимаем, можем что-то уточнять. Опять же, хочу повторить то, что в плане коммуникации мы гибкие, и любому клиенту предоставлен личный менеджер, которому можно кейс объяснить, и он уже обучен, так сказать, в правильное направление направлять клиента. Що стосується тарифікації послуг, ну це як правило таке ключове питання, яке цікавить багатьох, от яка вартість ваших послуг? Якщо ми там візьмемо там якийсь певний відсоток швидше всього, так за переказ коштів, можливо, ще якісь там сталі фікс комісії, ну хотілося б почути от, буквально все, от там кейс 200 тисяч, людина вперше звернулася до вас. В нього немає, припустимо, є тільки кеш, і от які, які власне витрати вона понесе в загальному. Кэшевая операция – это не наша специ... специализация. К сожалению, я здесь не могу подсказать. Рынок очень волатилен, то есть он часто меняется все-таки. И сколько сейчас бы стоило выйти из кэша в крипту, а, допустим, в Киеве, я не могу сказать. Последнее, что я слышал, там 1,4% плюс-минус. Но это, опять же, индикативно совершенно. Это надо уточнять в момент совершения сделки, потому что сегодня может быть 1%, автор 2%, потом 2,3%, потом 1,7%. То есть оно может плавать. С точки зрения наших услуг, открытие счета физического лица либо юридического лица, оно бесплатное. Рассмотрение документа тоже бесплатное. Для юридического лица есть ежемесячное обслуживание в размере 10 евро с точки зрения транзакционных расходов. 200 тысяч – это 0,9% криптовалюта в евро. Это то, что будет стоить... Дальше перевод по СЕПе, да, то есть внутри Европы, это будет 3 евро. Одна досить такі невисокі, да, в порівнянні з альтернативними варіантами переказів коштів в комісії? Дякую. А от що стосується долара, та да, якщо ми говоримо про долар і про необхідність долар відправити свій платежем, як тут буде з комісіями? Здесь будет дороже, у любом случае долар дороже сам по собі. есть я б сказав би то штурма сума двісті тисяч та где-то. 1,5, 1,2. Вот я сейчас не помню, какая комиссия будет именно по доллару. Она выше, чем по евро, потому что на евро спрос больше, соответственно. На долларах спроса меньше, но мы все равно можем это предоставить. Свифт мы сейчас в процессе смены банка-корреспондента, поэтому в момент, когда вы будете открывать у нас счет, вы можете запросить у менеджера актуальные тарифы на тот момент. Свифт долларовый, к сожалению, он достаточно дорогой в целом на сегодняшний день в Европе. Сказать точную сумму, точный процент не могу, потому что сейчас только включаем нового банка-корреспондента, который сделает условия лучше, чем они были сейчас. На сегодняшний день условия были полпроцента за Свифт. Соответственно, это безумно дорого, Буде дешевле. Дякую. Ну, ми говоримо про те, що зрештою є можливість перевести євро, євро конвертувати в долар вже там на стороні там, банку, припустимо, чи отримувача. І можливо, це навіть буде дешевше, тому що вартість самого переказу вона нижча. Ну, єдине, ось ці всі курсові втрати, їх теж треба враховувати, так я нашим глядачам, для того, щоб було розуміння, що. Вытраты фиксированы, там еще процентов, это одна справа, а другая справа еще курсы. Вы, кстати, про курсы сказали, бинанс, кракен так я понимаю. Это стоит, это если криптовалюту, все остальное у нас есть курс Центробанка, по которому мы считаем. Очень важно, когда вы сравниваете тарифы, например, мы с точки зрения маркетинга делаем не совсем корректно, мы показываем все тарифы ничего не прячем. Чаще всего, когда вам говорят, то, что да, у нас беспроцентный обмен, например, евро на фунт или евро на доллар, надо смотреть, сколько заложено в спреде. Очень часто стандартная комиссия, которая закладывается, это 1%. То есть вам могут заявить то, что никакой комиссии сверху не берется, но эта комиссия просто уже заложена. Мы в саму комиссию, ничего, точнее, мы в спред ничего не закладываем, берем сверху. И это показываем клиенту. Для меня Як для генерального директора, очень важна прозрачность з моїми клієнтами, Мы ми показуємо ті комісії, які ми беремо, нікуди їх не прячу. Ще зі статусом рахунку хотілося б трішки вияснити. Ви сказали, що відкриваєте повноцінний рахунок з можливістю проведення переказів, Ну, зрештою у вас і ліцензія так на платіжні операції є ліцензія, яка видана, якщо я не помиляюсь, в Британії, так британська. Угу. Так, а ось, припустимо, кошти людина перевела на ваш рахунок, рахунок платіжки, чи зможе вона оплатити з вашого рахунку якусь велику покупку? Ну, якщо ми говоримо про те, що це переказ утримувачу на банк, там чи польський, німецький, іспанський, ну десь в Євросоюзі. І відразу ще розкажіть, будь ласка, про дебитну картку, бо це теж інструмент є. ну, зрозуміло, що невеликих покупок, а невеличких розрахунків, але це є зручно. Це такі більше банківські інструменти, які нам знайомий там з класичних банків, але дуже приємно, що ви даєте такі можливості. І що по цьому інструменту? Чи є там якісь додаткові комісії? Наскільки зручно можна людині просто цією карткою мовно користуватись, там повсякденні якісь покупки оплачувати? Да, пойдем, спасибо. Смотрите, да, большие покупки можно оплачивать. То есть, опять же, нужно купить недвижимость, автомобиль в Европе, часы, все что угодно, это все оплачивается. Понятно, нужны сопровождающие документы. То есть, если вы идете покупать автомобиль, то нужно показать договор купли-продажи автомобиля. В некоторых случаях договор подписывается после перевода денег. Ну, опять же, мы достаточно гибки, то есть это можно нам об этом сказать. Например, во Франции такая практика, что сначала делается перевод, только потом договор. Поэтому в данном случае иногда договор можно прислать позже. То есть, ну, опять же, все индивидуально, надо смотреть кейс. С недвижимостью то же самое, недвижимость может стоить 100 тысяч, 80, 200, 500 миллионов и так далее. Это все рассматривается, все можно делать, переводы как с Вифтом, так и по СИПе. Второй вопрос у вас был, на поле, про, сегодня. Про э, дебетные картки, как они работают, mm -hmm. какая там тарификация, насколько зручно эти картки использовать в повседневных розрахунках? Ну, смотрите, дебетовые карты у нас британские, то есть они фунтовые, и, конечно же, удобнее всего ими пользоваться в, в Великобритании непосредственно. Мы напрямую подключены к мастер -карду. у нас хорошие условия, мы не берем комиссию за каждую транзакцию, то есть вы пополнили счет, платите, никаких скрытых комиссий там нет. Есть комиссия за международную, за иностранную валюту, то есть если вы используете нашу карту внутри Европы, то там будет комиссия за оплату в евро, небольшой такой и то, чтобы лайфхак, но я вам скажу то, что никогда не выбирайте валюту своей карты в терминале Aquarium. То есть, когда вы приходите в магазин, и очень часто, например, вы оплачиваете гривневой картой, либо оплачиваете той же фунтовой картой, и вам прям терминал предлагает провести оплату в валюте вашей карты, либо в локальной валюте. Всегда выбирайте локальную валюту, потому что стандартная комиссия экваринга 4, 5, 6, 7 даже процентов бывает. То есть если вы выберете оплатить в фунтах, то вы переплатите очень сильно. Стандартная комиссия у банков, у эмитентов карты это от полпроцента до одного процента. Дякую. Ще з приводу переказів хотів би обговорити з вами такий момент. От змоделюємо ситуацію: людина отримала свої кошти на рахунок в Бенксі і перерахувала їх на рахунок, ну, припустимо, відкритий в польському банку. Банк кошти не зарахував, таке буває. Запитав документальне підтвердження переказів. Ну, власне, ось цього всього ланцюжка коштів, як вони там потрапили на Бенксі, так і, зрештою, там як вони далі перераховуються на рахунок в Польському банку. Чи були у вас подібні кейси, і які документи або поради ви можете дати людині, яка власне от такий запит отримала? У нас бувають такі кейси, опять же, за того, що це перевод між собой щитами банки, якму відносяться чуть легше. Да, то есть если бы вы бы отправляли деньги напрямую с криптобиржи, то там было бы много вопросов у банка-получателя. В нашем случае деньги уходят от счета клиента. Здесь мы даем классически две бумажки. Первая ⁇ это выписка платежная, да, то есть где все транзакции видны. Это раз. Второе ⁇ иногда это требуется подтверждение открытия счета в нашем платежном институте. Мы это тоже предоставляем за подписью директора. Дякую. Ну, в контексті нашої розмови варто нашим глядачам ще пам'ятати про оподаткування криптодоходів в Україні. Ну, зрештою, в ЄС теж є та є податки. Мова йде в першу чергу про документальне підтвердження витрат на купівлю крипти. а Ми говорили, що не завжди є можливість ці витрати підтвердити. Ну і з цим, зрештою, є та є проблема. Всім глядачам дякую за увагу, дякую за ваші лайки. Якщо ще залишилися запитання, які ми не розкрили, пишіть у коментарях, а ми попросимо Олексія на них відповісти. Олексій, дякую вам і до зустрічі. Да, Вадим, Спасибо.